Здравствуйте! Сегодня мы пришли в гости в квартиру, где делается ремонт. Люди уже его начали делать. Давайте посмотрим, что здесь есть интересного. Ну вот, я уже прошел все комнаты этой квартиры и вижу, что здесь люди уже продумали установку биокамина. Это приятно видеть. По размерам ниша, которую здесь я вижу, она подходит под встроенный глухой биокамин 730S. Давайте посмотрим конструктив этой ниши, чтобы было понятно ее особенности. Ну, расстояние от пола до уровня топливного блока 20 сантиметров расстояние соблюдено. Ширина ниши 690, высота ниши 450 с запасиком небольшим и глубина 20 сантиметров. То есть все как в аптеке, все согласно нашим требованиям. Вокруг нет никаких воспламеняющихся материалов, все достаточно безопасно. Сами профили из алюминия, ну и гипсокартон. Чуть выше, если вы видите, расположены розетки, но они уже не заходят проводами в эту зону. Как минимум расстояние здесь до розеток 50 сантиметров, то же самое соблюдены, так скажем, требования. Я думаю, что эта ниша после отделки будет выглядеть совершенно по-другому. Мы придем в гости в эту квартиру совсем скоро. Я думаю, через месяц-полтора установим здесь встроенный биокамин глухой 730S и посмотрим, как он здесь будет смотреться и работать. Здравствуйте, друзья! Сегодня мы вновь в квартире, которую я обещал показать. Прошел ровно месяц. Мы вовремя сделали и встроенный биокамин, и подготовили нишу. И сегодня я вам расскажу, как мы ее будем монтировать и что из этого получится. Несколько слов, друзья, о нише. В данном случае она задекорирована искусственным камнем. Сделана она из гипсокартона, из негорючих материалов. Значит, с проводки в зоне установки биокамин никакой нету. Это нужно учитывать и обязательно выполнять как требования безопасности. И, соответственно, расстояние от пола до нижней части биокамина составляет не менее 20 сантиметров. Ну вот и наш биокамин, встроенный глухой 730S. И сейчас мы его ставим в нишу. Все размеры ниши соблюдены. И вставляем ее аккуратно в нишу. Стараться не задеть краями камень. Все, подходит. Установив биокамин в нишу, нужно закрепить основание. На нижней части биокамина есть специальное крепление, что мы сейчас и сделаем. Ну вот, основание биокамина надежно закреплено, уже он никуда не дергается, надежно закреплен в нише. Продолжим дальше его монтаж. В комплект встроенного биокамина входит специальная кочерга и сам топливный блок 500S. Сейчас я его распакую. Ну, соответственно, паспорт изделия с гарантией и как им пользоваться. И вот сам топливный блок. Он упакован в стрейч-пленку. Ну вот, топливный блок готов. Сейчас я его установлю в нишу. Биокамин также комплектуется стеклом защитным, закаленным. Держится он на специальных дистанционных держателях. Их нужно с обратной стороны закрепить, чтобы стекло не вибрировало. Ну вот, биокамин я уже заправил биотопливом. Соответственно, давайте его задекорируем, соблюдая правила, не перекрывая ползунки пламя-гасителя. Вот они здесь. Сейчас мы их
создадим красивую композицию. Выкладываем керамические дрова, не закрывая верхнюю шторку пламя-гасителя. Ну что, друзья, готовы? Давайте зажгем и дадим жизнь новому биокамину. Биокамин работает. Наша продукция дарит вам радость живого огня. Мы вернемся сюда вскоре, когда будет квартира уже полностью обустроена, вся в интерьере, с мебелью. Посмотрим, как это будет смотреться в живом виде. Уходить отсюда не хочется. Огонь притягивает к себе. Но тем не менее. До свидания. До новых встреч.